Я вітаю вас, друзі! Це програма розмова на тему. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. А тема нашої сьогоднішньої розмови про велику зустріч в житті людини. Зараз я з задоволенням представлю вам нашого гостя Богдан Чорненький, голова молодіжного відділу Миколаївської єпархії. Отец Богдан, добрый день. Спасибо большое, что вы приехали к нам в студию. И, отец Богдан, я сказала, что тема нашей сегодняшней беседы ⁇ это про великую встречу в жизни каждого человека. Мы знаем, что 15 февраля по православному календарю мы будем отмечать великий праздник встретиния. А накануне мы будем отмечать, наше общество, вернее, будет отмечать еще один праздник, который совсем недавно вошел в жизнь нашей молодежи, но очень ей полюбился. Вы — это День Святого Валентина. Вы являетесь главой молодежного отдела Николаевской епархии. То есть вы вместе с молодежью. Будьте добры, отец Богдан, вы будете отмечать День Святого Валентина? И вообще, как церковь относится к этому празднику? День Святого Валентина? Что-то здесь, какие-то небольшие нестыковки, хотелось бы, чтобы в нашем эфире вы их разомкнули. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие телезрители. Действительно, праздник новый, он пришел к нам западом И как раз тема встречи нашей, встреча человека, а большой встречи человеческой в нашей жизни. Все мы хотим кого-то встретить, и, может быть, и поэтому этот праздник, он очень так вошел, легко вошел в нашу жизнь, особенно в жизнь молодежи, потому она живет будущей встречей. Каждый хочет встретить супруга или супругу, или просто даже приобрести друга, который будет настоящим другом в нашей жизни, потому что это очень большая редкость. Господь так устраивает нашу жизнь, что в нашей жизни действительно мы встречаем много-много людей разных людей. Мы встречаем не просто так и не даром. В этом есть смысл. Чему-то мы учимся, где-то берем какой-то опыт. Но почему же все-таки действительно полюбился этот праздник Святого Валентина? Казалось бы, праздник вроде бы и мирской, но присутствует Слово Святой, и оно вроде бы и уже приближает и этот праздник к Церкви. Почему церковь, вот многие даже, если э, из прихожан или, может быть, тоже молодежи, они знают, что церковь к этому празднику относится не очень доброжелательно. Это не потому, что мы не чтим святого. Сам э, святой Валентин, его праздник есть и в православной церкви. Вообще, если брать историю его жизни, он жил в третьем веке. Это святой мученик Валентин. Святой мученик Валентин. Третий век – это тот период, когда еще Восточная и Западная Церковь, то есть Византия и Рим, это была одна православная церковь. То есть это было до разделения, потому что разделение произошло в 1504 году. Значит, этот святой почитается как и у католиков, так и у православных, то есть во всем христианском мире. Поэтому у нас праздник Святого Валентина, он попадает на начало августа. В начале августа. У католиков этот праздник 14 февраля. Почему его называют Днем влюбленных? Оно не имеет отношения даже и к католической церкви. Оно, эта традиция, обросла может быть, разными легендами. То есть говорится о чем? Говорится, что этот святой венчал людей незаконно что в тот момент, и там была война в Риме, и по появлению римского кесаря людей, мужчин забирали в армию, забрали на службу на войну. И многие не хотели оставлять своих сем, семей, вот многие, как говорится, венчались и не, не хотели идти на войну. Кесарь римский запретил венчание и бракосочетание для того, чтобы вот люди все-таки уходили. А что тогда женатых людей не брали на войну? Это неизвестно, да? Да. Просто хотели как-то оградить себя. И венчание – это один из способов оградить себя от участия в войне. Совершенно верно. Угу. Почему я говорю, что это есть легенда, если брать историческую хронологию, как оно по истории. Да, а вот на самом деле, да. да само, сам чин венчания, такой, как он сейчас есть, он появился только в X веке. Uh -huh. А Святой Валентин уже в III веке. Потому говорить, что он венчал тогда, это абсурд. То есть потому это не уже соответствует... не соответствует даже историческим фактам. Uh -huh. да. Сейчас это настолько распространилось, потому что многие люди из этого делают коммерцию. То есть... Вот эти валентинки все, вот, нужно сделать какой-то праздник в феврале, чтобы люди опять тратились на, на, на это все. Если брать, э, скажем, ну почему же развить церковь против любви, против отношений друг к другу людей, что же здесь, здесь такого плохого, если люди признаются в любви, то есть в каких-то чувствах, если брать по человеческим меркам, это нормально. Люди действительно встречают, встречают, людей, с которыми они хотят прожить всю свою жизнь. В этом нет ничего, потому что церковь и действительно есть венчание, наоборот, бракосочетание. И сам Господь, когда при создании человека, Он сказал, платитесь и размножайтесь. То есть обладайтесь, растите, чтобы были дети, чтобы были семья. В чем же все-таки плохая суть в этого праздника? Если брать насчет любви, я думаю, неужели нам нужно ждать целый год какого-то одного дня, чтобы выразить какие-то свои чувства. Или чтобы выразить какое-то внимание тому человеку, которого ты любишь. Пускай это даже в семьях. Или просто кого-то мы встречаем. Та же молодежь, когда мы встречаем друг друга. Мне кажется, это можно делать в любой момент. Можно в любой момент подарить те же цветы. Или ту же открытку, или принести какой-то подарок. Как вот молодежь общается, или ту же шоколадку. То есть выражать это можно не только именно в этот день, это можно делать всегда. Правильно, отец Богдан. Это можно делать всегда, но это получается лично. А здесь как бы все вовлечены в общую карусель праздника, все вовлечены, и это намного веселее и прикольнее. Ну, согласен. По, на, взгляд, на взгляд молодого человека. Все, что делается толпой, всегда веселее. Но тут же опять. Это то же самое, как влияет мода на, на, молодежь или вообще на людей. То есть мы теряем какую-то свою собственную мысль или индивидуальность. Да, индивидуальность. То есть мы делаем толпой, как вот стадо. Сказали нам, надо в этот день выделить валентинки. Мы все дарим. То есть получается, это уже не искренность, это просто чисто мода. То есть чувство тогда теряется. Отец Богдан, вот вы сказали, что церковь наоборот за любовь, за встречу. Но мы знаем, что взгляд церкви на любовь молодых людей несколько отличается от общепринятых в обществе, потому что церковь своих молодых людей, я имею в виду православных христиан, и вообще обращается к молодым людям, чтобы они хранили себя в чистоте и целомудрии, и не растрачивали себя в безумных каких-то встречах, которые не приносят ничего, кроме разочарований и сломленных надежд. Да, именно об этом церковь и предупреждает, потому мы ограждаем свою молодежь и предупреждаем молодых людей отпраздновать именно таким образом этого праздника. Потому что, ну, скажу так, что он унижает, может быть, даже сам праздник или само слово любви. К сожалению, слово любовь в нашем языке она обобщает все. Это и любовь к Родине, это любовь к матери, это любовь к детям, это любовь между двумя людьми. Этим словом обозначается все. Потому в большинстве в этот смысл влагают именно плотскую любовь, а не ту возвышенную, те, которые чувствуют, то, что подозревают собой и ответственность за человека, и заботу. Об этом церковь говорит. Потому мы и против этого праздника, лишь потому, что оно унижает само понятие любви. Оно делает его более плотским и невозвышенным. И люди действительно, вот они встречают, одного встретил, второго встретил, и они встречаются с болью. И люди просто разучиваются любить по-настоящему. Они просто перестают доверять друг другу. А если в отношении людей друг к другу, вот это очень важный факт, когда есть доверие друг к другу. А мы это доверие теряем. Почему и сейчас вот молодые люди, начинают жить вместе, так называемыми... Ну, просто живут вместе. Все, сейчас это называется гражданский брак, вот. но тут да. путают понятия, потому что гражданский брак ⁇ это брак зарегистрированный. Совершенно верно. А ну, чтобы было красиво, то тогда назвали это гражданским браком. А если честно, то это просто сожительство. Ну, будем называть вещи своими именами. Совершенно так верно, так и есть. Поэтому, может быть, этот праздник и делают под плюку вот к таким отношениям. Потому что человек раз встретил одного другого, и он встречается с болью, и он уже себя ограждает. Говорит, давайте мы просто так поживем, то есть уже готовит пути отхода. То есть, живя вместе, они готовы в любой момент разбежаться. Потому... Вот интересно, что когда происходит венчание в православной церкви, там такой момент есть, когда на главу молодых возлагаются венцы. Это венцы, мученические венцы, в принципе. Вместе прожить это не так уж просто, а еще и при этом сохранить любовь ⁇ это вообще больше пилотаж. И церковь готовит людей, молодых людей, к трудной дороге, к трудной, но единственно правильной, которая ведет к счастью и к светлой жизни тоже. Совершенно верно. Только за терпение мы получаем счастье. Если мы не будем ничего претерпевать, мы не сможем заработать себе счастье. Да, но как-то сегодня эм, стараются избегать трудностей. Вот вы правильно говорили, что вместе поживем, э, присмотримся друг к другу. Ну, как знаете, как э, это можно сравнить даже, вот когда беру там... Э, ну как на какой-то на, на торге что ли присмотримся, поторгуемся, да? Как подаим. на товары друг на друга смотрят? То есть нивелируется главное чувство. Знаете, у наших сердец есть такая закономерность, называется закономерность скотча. Скотч это лента липкая. Когда мы первого человека любим, вот как. Первый раз скотч приклеим, он крепко прилипает. Отр отрываем, еще раз прилепили, он уже легче. И так, если так 10 раз делать, он потом, клей теряет свои свойства, он перестает липнуть. Это же наше сердце. Мы к первому человеку прилипаем очень сильно. Но если мы оттуда отрываемся, и так сделаем несколько раз, один, второй, третий, четвертый, и мы уже мы разучимся любить. И смотрим действительно просто, как насажитель. То есть многие встречи опасны еще тем, что они э, человека лишают возможности любить. Да. И лишают его возможности главной встречи. Отец Богдан. Главная встреча человека на взгляд православного христианина – это, конечно, встреча с Богом. И 14 числа это такой разгульный молодежный праздник, а вот 15 января, февраля это большой праздник, великий праздник в православной церкви, это Сретенье. То есть, как бы название уже говорит само за себя, да? Стретенье. Встреча. Встреча. Встреча с кем? Опять же, тут этот праздник чисто православный, <coughs> чисто церковный, но он тоже обросший разными поверьями, разными легендами. Боже мой, и этот праздник оброс. Многие говорят, что это встречается зима с летом. А, да-да-да, зима с летом встречается, и какая будет погода в этот день, такова и весна будет, да. Да, много-много поверь. Ну, наверное, людям свойственно верить в сказку, потому что они хотят, чтобы сказка осталась реальностью. Сам праздник встретения, действительно, это очень древний праздник. Это было на 40 день после Рождества Христова, он так и празднуется, 15 февраля, то есть как раз 40 день после Рождества, когда мы празднуем Рождество, была традиция в Ветхом Завете у юристского народа, когда женщина рожала первенца, мужчину, на 40 день она должна была его принести в храм и принести приношение, то есть благодарность Богу за то, что родился мальчик. Только мужского пола приносились именно в храм. Почему это так? Почему мужского пола? Потому что все ждали Мессии, все ждали прихода именно спасителя мира. И каждая семья ждала, что именно у них родится тот спаситель. То есть это было действительно очень благоговейно, и это соблюдалось. Плюс то, что после рождения мама не имела, мать, которая, женщина, которая родила, она не имела права ходить в храм, пока не восстановится ее утроба. То есть пока организм не восстановит свои силы, все не позаживает. Только после этого она приходила в храм, то есть проходила обряд очищения, то есть имела после этого право прикасаться к святыне, и младенец вот, тоже приносился в храм. И вот на 40-й день после Рождества Пресвятая Богородица принесла Спасителя Иисуса Христа в храм, где встретил священник Симеон, его мы так и называем Богоприимец, потому что он взял Христа на руки. Вообще история э, Святого Симеона очень тоже интересная. Он прожил 360 лет. И Это, э, этот возраст, он недаром был дан ему Богом. Было повеление о том, чтобы перевести в Священное Писание, и он когда он записывал, там есть такие э, слова, что э, Дева зачнет и родит сына. И он возмутился и сказал, что девушка не может родить. Он хотел заменить слово девушка на «женщина». То есть женщина только может родить. И когда он хотел записать, явился ангел и остановил его руку, сказал: "Ты не, не это неправильно, и ты не увидишь смерти, пока сам не увидишь это своими глазами." И вот он жил 360 лет, ожидая встречи именно со Спасителем мира. И вот как бы по по Духа, вот в тот момент, когда Богородица пришла в храм, он тоже, движенный Духа, пришел в храм и вот взял на руки богомладенца и сказал такие пророческие слова, что «э этот лежит на восстании и падении многих в Иерусалиме. И Богородица сказал, что твое сердце пройдет оружие. Потому что э это ну, он предрек Божьей Матери, да? Да, да. Он уже тогда увидел и сказал, что ныне отпущаешь им мне, Владыка. То есть ты сегодня до меня отпущаешь, то есть я встретил, я увидел то, что ты готовишь, то спасение Израиля перед всем миром. То есть он уже увидел, для чего спаситель пришел. И почему сказал, что твое сердце пронзит оружие, потому что он уже знал, что Христос пришел висеть на кресте нести искупительную жертву за весь народ, за все свое создание. Любой матери очень больно, когда умирают его дети. Тем более Богородица знала, кто это, потому что она ж... была праздником Благовещения, когда Ангел сам явился и сказал, кто родится из его трога. И сказал, что действительно пронзет оружие твое сердце, потому что откроется помышление многих людей. То есть их сердца откроются, то есть убедить суть когда вот Христа судили, распинали, многие кричали «распни». То есть все желали его смерти. Для любой матери, которая бы стояла и смотрела на осуждение его сына, это было бы было очень больно. Тем более, это не просто был ее сын, она знала, что это спаситель мира. Поэтому действительно это было очень больно для ее сердца. Это в тот момент святой Симеон Богопринимец, он пророчествовал именно об этом. И вот характер этого праздника, действительно, встреча вот этого человека со Спасителем мира, эта встреча бывает у каждого в жизни человека. То есть мы, каждый, может быть, в разный возраст, человек все-таки приходит к тому, что он живет недаром на Земле. Ему дана эта жизнь для какого-то большого смысла. То есть человек родился не для того, чтобы просто покушать, поесть, повеселиться или порадоваться. Каждому в каждому человеке есть заложен какой-то смысл, что он должен сделать в этом мире. То есть, скажем, удухотворить, то есть принести сначала благодать в свое сердце, воспитать его, и это принести вот этот дух в этот мир. То есть обожить этот мир. Это задача вообще людей. Поэтому каждый человек встречает Бога в своей жизни по-разному. Бывают разные случаи в жизни, когда человек... Приходит в храм из-за какой-то боли из или из-за какой-то потери. И он там обретает утешение в свое сердце. Он тогда понимает, что действительно Господь есть. И только с Божьей помощью Он может пережить ту или иную ситуацию. Очень редко, к сожалению, большому сожалению, очень редко люди приходят из-за радости. У меня за свою всю свою практику священского служения был только один случай, когда у человека сказал, что он пришел в храм, потому что Господь исполнил его желание. Вот он пришел, он, он о чем-то попросил, я сейчас не буду уточнять, ну, конечно, может мы... человек мой тоже mm -hmm. смотреть передачу. Чём... <как> он пришел из-за того, что он, он Бога попросил, Господь ему дал, и он действительно стал верующим человеком. Это очень большая редкость. К сожалению, больше мы приходим, если что-то в нашей жизни случается, мы приходим просто за утешение. И люди это получают, и веруют в Бога, они встречают Бога там. Но люди не виноваты, что э, Господь смиряет их скорбями, потому что написано же, что многими скорбями подобает вники в Царствие Божие. То есть, если не можете войти с радостью, то желательно туда войти. А как войти? Ну, значит, нужно входить скорбями, хотя так не хочется, Отец Богдан. Да, всегда мы ищем легче путь. Как бы... Но это чисто по-человечески, и здесь трудно упрекать кого-либо. Конечно. Рыба всегда ищет глубокое место. Также человек ищет более удобное, более комфортное место. Поэтому мы, может быть, и все создаем, даже все те же технологии, которые мы, и человек что-то изобретает, это все делается для комфорта, для облегчения своей жизни. Но как бы там ни было, если брать даже историю, люди страдали до технологий. И сейчас, хоть, хотя мы облегчили максимально свою жизнь, уже меньше пешком ходим. То есть, скажем, мы с одного конца мира в другой, конец можем за считанные часы прилететь или приехать. Мы вроде облегчили, но сердце не получило освобождения. То есть боль осталась. Смерть присутствует в нашей жизни. Болезнь в нашей жизни присутствует. Хотя есть много лекарств, много что мы изучили, о чем мы можем вылечить, о чем мы не можем вылечить. Но все равно это в жизни присутствует. И человеку больно, действительно больно. Ну, как Господь говорил, кого люблю, того наказываю. Может быть, это для людей не совсем понятно, но как только можно любить через болезнь. То есть, Господь нас любит, Он посылает нам болезнь, какое-то лишение. Это то же самое, как, например, если мы ребенка любим, мы его наказываем. То есть, мы говорим, вот так нельзя делать. То есть слово наказание, то есть наказ, дать, дать какой-то наказ, указ. Ну да, то это же не обязательно это, бить учить. ребенка, да? Совершенно верно. <как> В славянском слове слово наказание, это есть, приводится учение. То есть научить. То есть наказать, то есть, значит, научить. Поэтому мы детей своих тоже учим. Мы их наказываем, так вот нельзя поступить. Вот так можно. То есть мы их учим различить, где хорошо, а где плохо. Это наша главная задача родителей чтобы их подготовить к жизни самостоятельно, потому что мы же не вечно будем возле них, рядышком, оберегать. То есть все равно мы уйдем, они останутся в этом мире сами и должны будут жить сами. То есть мы, мы им должны помочь опереться, скажем, как птицы. Они в пухе, пока они в пухе маленьком, мы их оберегаем. Они оперились немножко, мы их должны учить, как жить в этом мире. Поэтому мы действительно мы их наказываем, и Господь э, тоже нас учит. Может, действительно, это больно, это неприятно. Какому ребенку приятно, когда ему заставляют делать уроки или там что-то заставляют делать по дому? Это так не хочется, когда говоришь, ну, когда же я эту школу закончу? А когда взрослеешь, понимаешь, что такая жизнь беззаботная была, тебя накормят, тебя оденут, тебе только задача, это получить уроки. Да, что в принципе в школе это и была жизнь, а потом начинается взрослая жизнь, не всегда столь беззаботная. Как была в школе. Совершенно верно. Но когда мы учились в школе, для нас это была такая большая беда, мука. Такая проблема, когда мука да, нас заставляет чему-то. Также и здесь. Мы смотрим э, через какую-то мерку земной жизни. То есть для нас болезнь, когда Господь послает болезнь, а пускай даже если это болезнь даже смертная, нам не пойдёт. Но каждый Господь это допустил или допустить какие-то бедствия, или какую стихию. стихию и, то есть разные случаи в жизни мы происходим, и задаем, задаемся вопрос, почему так? Почему такое происходит? Потому что Господь действительно нас к чему-то учит. Любая ситуация в нашей жизни, она дает определенный опыт человеку. А вот же какой опыт человек возьмет с той или иной ситуации, это уже соответствует нашей свободе. То есть мы сами выбираем. То есть вот что-то случилось, какое-то бедствие. Ну, скажем, даже едем в маршрутке, кто-то нас обозвал и там место не уступил. С любой ситуацией можно взять пользу, а можно взять и вред. С любой ситуацией. Все зависит от души человека. Поэтому мы стараемся, действительно, церковь старается научить людей, чтобы со всего действительно брать пользу. И в любом искать хорошее. Это что-то похоже на то, как вот если взять пчелу, она всегда найдет цветок. Даже через, среди кучи навоза она найдет цветок и там сядет. Если брать муху, она среди цветущего сада найдет кусок навоза и туда сядет. Также и человеческая мыль, мысль. И вот когда мы общаемся с другими, мы в любом человеке можем найти что-то хорошее, даже в самом худшем. Потому что Господь создал людей хорошими. Поступки наши только нехорошие. Поэтому иногда вот так вот действительно мы людей встречаем, когда нас оскорбляют, нам нужно просто взять правильный урок. Научиться это понимать, что Господь послал раз этого человека в нашу жизнь, значит, послал, послал не просто так. Если послал какую-то болезнь, он тоже послал не просто так. И не обязательно, что это в наказание. В том смысле, что вот э, как раба наказывают. Вот ты провинился, на тебе пару там плетей или там гнутов. Нет, в смысле наказания научение. Действительно, это больно. Так же, как ученику не хочется учить уроки. Так же нам, только в уже большей, большей мере. Но это тоже школа. Жизнь, жизненный путь — это и есть школа. Мы должны подготовиться к настоящей жизни, к вечной жизни, к настоящей встрече. Но если мы уже здесь, уже будем предвкушать эту встречу человека с Богом, тогда эта встреча будет действительно приятна. Да, отец Богдан, действительно хотелось бы, чтобы в жизни каждого человека случилась великая встреча которая и утешит его, и поднесет его на крыльях, и не даст ему упасть, и будет всегда согревать его. Спасибо вам большое за вразумление и наставление, отец Богдан, за беседу. Да. Э -э Хочу пожелать вот молодежи и вот да. всем людям, чтобы действительно люди были встречали друг друга и просто были более осмотрительны, с кем мы общаемся. Если действительно вот те же тот день Валентина, когда мы признаемся в любви, всегда испытывайте время. Времени это лучшая мерка когда для испытаний. Никогда не торопитесь. И дай Бог всем вот, хочется пожелать, чтобы здесь человек каждый встретил Бога и понял смысл своей жизни, здесь пребывания на земле. Это главное. Спасибо, отец Богдан, друзья мои. Ну что ж, наша встреча подошла к концу. Будем уподобляться пчелам, а не мухам. Это была размова на тему. На все доброе.